Всем здравствуйте, это хэштег Сум, и сегодня я буду делать новый эксперимент. Да, давно у нас их не было, и эксперимент потому, что может ли энергия ветра запустить часы. То есть, если обычно мы видим, что происходит вот так, что от батарейки работают они. Сейчас, вот, я подключил, и вы видите, крутятся. А мы сделаем наоборот. Мы сделаем так, то что фен будет дуть на вентилятор, и должны заработать часы. И вот я подсоединил красные провода. Красный это плюс, черный это минус. А теперь я включаю фен. Так, а теперь... И... надо посильнее. Сейчас. О! Пошло! Надеюсь, меня слышно! Заработали! О! Прикольно получилось. Сделали обратное действие, хотя не знаю, если у меня были сомнения. Вдруг это бы не получилось. Ладно, сейчас вырублю. Да, надеюсь, меня было слышно. Итак, теперь мы поняли то, что наши часы работают теперь на энергии ветра, а не на катушке и не на воде. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и говорите друзьям об этом ролике. Желаю удачи, до свидания! Так, а если подуть? Так, еще раз, надо подуть. Раз, два, три. Нет, из меня плохой дувец.